Витаю всех на моем канале. Это видео я готовила заранее, снимала тоже, но война внесла свои коррективы в жизни каждого на моей земле, на моей родине. Как и дальше, по возможности продолжу снимать для вас мои работы. Мои видео в первую очередь для тех, кого иголка с ниткой спасает и дарит веру в жизнь в самое светлое и нужное в каждом веру в себя и в свой народ. Впереди светлый праздник Пасхи. В прошлом году я сделала для близких вот такие топеры с элементами вышивки крестиком. Они односторонние, задняя часть оформлена тканью. Сегодня я также буду использовать отшитые узоры на конве. Схема вышивки часто используется на обереговых рушниках, вышиванках, пысанках. Давняя славянская символика, которая много веков с моим народом, и ее ни с чем не перепутать. Вышивка монохромная, вышила ее достаточно быстро, а для декора использовала бисер пресиоза также подобрала основу картон, придала ему форму яйца. На каждую работу нужно две такие картонные заготовки. В задней части я подобрала ткань в тон вышивки. Теперь покажу, как собрать этот пасхальный декор. От идеи топера я отказалась. В нем я использовала деревянные шпажки. Они фиксировались в нижней части при помощи клеевого пистолета. Начиная с лицевой части, необходимо зафиксировать вышивку небольшим количеством клея. Его необходимо наносить поочередно с нескольких сторон и дать остыть. чтобы клей не проступал на лицевой части и не портил канву. Его нужно очень малое количество. После проклейки обрезаем лишнюю ткань полукругом. Припуск для закрепления на изнанке оставим приблизительно от пол сантиметра до полутора. Этого будет достаточно. Фиксируем клеем этот припуск на изнанке, избегая заломов на ткани. Если нужно, можно доклеить те части ткани, которые выступают, либо же их можно просто обрезать. У меня картон белый только с одной стороны. Чистая сторона белого картона непосредственно конве. И лицевой части однотонной стороны. Внутренняя же часть картона будет скрыта внутри. Такой себе мини-экопроект. Использование повторно. Того, что можно было просто выбросить. Далее то же самое мы делаем и со второй половиной. Наклеиваем нашу овальную заготовку Пысанки. И далее уже подворачиваем ткань. Теперь две наши заготовки. Тканевую и с вышивкой нам необходимо соединить. Это также мы будем делать клевым пистолетом. В предыдущих работах также я использовала его. Для петельки использую атласную ленту, 0,5 см шириной, зафиксировав ее в верхней части. При ее использовании нашу работу можно будет зафиксировать на корзинке, либо же подарить как милый подарок, и вешать в доме либо же использовать как другой декор. Складываем петлю и при помощи клеевого пистолета в верхней части закрепляем. Теперь необходимо склеить наши заготовки между собой. Выравниваем их. И я нанесу немного клея по центру. Отклеилась немного петелька. Сейчас исправим. Склеивая нашу работу по центру, таким образом симметрия работы не будет нарушаться и будет более удобнее проклеить ее по всему периметру. Слегка прижму, дам высохнуть. Все стороны совпадают. Можно приступать. Постепенно по краю прижимая, проклеиваю пысанку. Как видно, проклеиваю я не только край, но и пальцы. Но этот клей быстро очищается с поверхности рук. Главное не обжечься. клей быстро застывает поэтому сразу наносить много на большую поверхность не советую спешка в этом деле успеха не принесет обязательно прижимаем и даем застыть клею Одна сторона уже готова. Все неровности и заломы на этом этапе работы я прячу вовнутрь. Много клея также не нужно. Он вылезет наружу, испортит ткань и канву. При отсутствии клеевого пистолета соединить половинки пысанки между собой можно и более проще. К примеру, сшить ниткой с иголкой. У меня такой возможности на тот момент не было. Результат три нежные пысанки для души, для самых близких для того, чтобы в праздник светлые чувства не оставляли. Что касается работ топера, я их показывала для примера. Они не хорошего качества, но все ошибки я учла. Изменила форму овала. Она более теперь эстетична и меньше, что позволяет узору расположиться на ней более аккуратно. Но саму схему этих оберегов я использовала к сожалению, сохранились у меня они только отшетами, но обязательно найду их и буду использовать далее. Благодарю всех за просмотр моих работ. До новых видео. Подписывайтесь. Я творю для вас.